Так, я думаю, это Аленка пришла, да? Один человек в такую рань. Кто-то еще может быть.

Це перевести ешь кукурузу если кукурузу це длинный путь если я правильно переклав давайте перекладем а, в google переводчику Чи правильно я це перекладаю бо мені кажется я возможно допускаю якісь ошибки What do you mean? Pshiki. I don't understand different brushes hit this is both hands. <coughs> oh my God. Попробуем еще раз. мне надо. Для чего включить? Легарих фронт, Псхики. Правильно. Кто хорошо кушает, тот хорошо работает. Кто кушает, надо их следить. А ты что, не ела, Катя? Типа, ты не ела и тебя заставили покушать. Я правильно понимаю? Такие ощущения, что я не провью эфир веду, а голубами сообщения посылаю. Ответа в ноль. Дождемся, сапоги голуби назад прилетят. Ну, мусульмане и пусть отсылали а. Анатолий, привет. Да не мы писали, на коты, на чем. Голубь, если не ошибаюсь, 60 км в час может пролететь. Mm. Они довольно быстрее. Не, мы Письма писал и, наверное, на коже. Колись. А, ну да. Видел. Не, не бачу, Ильяс. Привет, Аленочка. Привет. Анатолий грамма спасибо. Ох. Чай. Индийский чай. И после всего не хочу. И как давно ты не хотела есть? Сколько ты уже наела, Кать? Это <связываю> я общаюсь с Вообще один способ не стареть, это не есть. Не есть и не двигаться. И тогда и стареть не будет. А? То -то сейчас тоже шити до ежи. Да, <связать> приветствую, привет, я Артур. Я хочу, Саша, я пока меня две комнаты тебе одна. Да я понял, да что мне делать? Ну пить чай я хочешь. А не дай, пойду поить водой, попки Допивай, я не видно, думаешь, поедет водой. Да, да я поки малышку на нас вс малышку. Видай якось прикола. Та нема никакого не. мыслях прикола. Ой, откуда? Житомирская область, два дня, ничего себе, катя, так нельзя, конечно, делать. А для чоловных делает? А вики есть там похороны были. И ага. вона два дня наела. Чего? Ну, Видать, настолько и не впечатление. в общем, Люди не Люди, люди по-разному. Люди да. по-разному да. по переживают. Я я купил, я купил, умерла. купил, тетка умерла. А, тетка умерла. Шить. к сожалению так бывает да. ну не забывайте подписываться на канал давайте наберем хоть что нибудь на этом канале you know блин. Итальянский мы итальянские все лучшие с каждым днем а, мамина сестра пишет нам Катя mm. так Посочувствуй. по существу. Ясно, как Мы сочувствуем тебе, Катя. Все рано или поздно умирают. Да. Вечных Я сегодня классно постригся, мне так нравится, mm -hmm. мне так нравится моя косичка, как mm -hmm. мне писал викинг, mm -hmm. ну так же когда викинги ходили, цезарь это це, не мужик, mm -hmm. а раньше воины только ходили с длинными косичками, а в японцев вообще, если отрезали косичку, то это считается, что уже без mm -hmm. что типа косички нема, то все, без чести. Это Китай, северный и южный да, Китай? Китай очень огромный. Да. Не, он на три части поделен уже, да. да, наверное? Нет, это Корея. Корея. Корея? Корея. Китай не поделен. Ясненько, Аленка, спасибо. Так, как я буду на днях у меня на районе? У нас на районе не звонят, а звонят. Стены все в баллоне. Вася, что ты гонишь? банан я хочу Да, ее... а, Спасибо, Аленка. Не очень приятно. Так, людям требовал всякую ерунду верить на рахунок волосся. Ну да. что взять истории, мужчины почали сбривать волосы с начала 20-го столетия. І то одна із причин, це була вшивость. Появились лоші. І люди були змушені стригтися, ну бо нереально. Да. Летом душ, якщо волоси больші, голова потіє. А прикол в тому, що вікінги високо на земному шарі обітали. Mm. В сурових условиях mm. там завжди вітра і, mm -hmm. і, мор... і морози. Ну. Uh -huh. То Тобто вони жили в таких тяжолих. Mm -hmm. э условиях да еще бы понимать половину что говорите и пишут надо ну, было бы добрый воши завжди были просто голову мити треба раньше не было принято миться раньше люди мало милися. Зараз уже люди понимают что миться надо раньше не понимал к сожалению да вот баня хорошая все добре. попадется вообще раньше Ранки... Если не ошибаюсь в Европе, если побачили, что ты Миниса, то могли и на костре спалить. Бо ведьма. Это ужас, конечно, но было таке. Ну, считалось, что когда человек Миниса, то через поры может нечисть вселиться в человека. А если человек не боится нечисти, ну, то есть Миниса, значит он ведьма. Кто еще может не бояться нечисти? Все в 19 веке было типа модно. Ну да. Лолик, ты звитки. Я с Житомирской области, Дима. Малашинский. И чума пришла до них, да? Может, в СТР. Я хоть, Катя. Может, и в СТР. А может, и не в СТР. А СТРВ. Не знаю. Как захочешь? Да, конечно. Про это вообще печальная история? Что сегодня на вечеру будешь хавать? <coughs> Уже хавалы. <coughs> хавалы. Вареники с куртуплею и грибами, кто не видел, посмотрите несколько стримов назад, Артур, без комментариев. Я вообще думал в последнее время больше приколов каких-то снимать, да нема ничего, в голову не приходит никаких идей хочется что-то прям... Чего, Аленка? Хочется прям что-то смешное и классное. такие прям, чтобы такого... Жух! И, и классно! Это не получается. Модель телефона... У меня два телефона. Один это Redmi Note 7. Xiaomi. А другой это iPhone 7 Plus.

Понятно, что без комментариев нет плохой нации, есть плохие люди среди национальности всех. Юзер панда пишет. Окей. Okay. You know, так, люди, перезапустим нашу трансляцию да, okay, приходите в следующие трансляции. Погнали. Ясненько, Аленочка. Погнали! Вот туда направляется такой. Давайте еще раз попробуем. Пошли в следующей трансляции.